Владик загадывает желание и бросает монетку в море, чтобы вернее, ты лучше дальше ее, не так. Далеко забрось. Ну давай, бросай, смотрим. Далеко, да. Не заметил. Вот и наша мочила волна. Море приняло твою монету, Ладюшка. Ну что, море, пока-пока. Нам было хорошо с тобой. Замечательное, тепленькое, нежное, приятное, очень хорошее море. Вернемся в следующем году, если все сложится хорошо. Да, Владюш? Владику здесь понравилось? Наша любимая гостиница. Владику все равно. Я заболела. Да, Владик заболел.